Друзья, приветствую вас на канале Joist House. Давайте знакомиться. Меня зовут Дан. Я основатель и идейный вдохновитель этого проекта. И сейчас я хочу немножко рассказать вам о том, что же такое Joist House. Как следует из названия, joist – это сокращенное от английского слова iJoist или деревянная двутавровая балка. Слово house, я думаю, в переводе не нуждается, но на всякий случай подсказка. Чем же наша технология в своем роде уникальна и отличается от всех остальных каркасных технологий? Основное отличие в том, что силовой каркас у нас полностью собирается из деревянного двутавра. То есть доску мы практически не используем, разве что на обвязку. Благодаря этому, плюс досконально проработанным техническим узлам и соединениям в нашем доме, мы получаем силовой каркас по своим характеристикам в чем-то схожий с монолитным каркасом. Теперь, чтобы разобраться, что же такое деревянный двутавр, почему мы используем именно его, предлагаю вам вернуться в прошлое, середина 50-х годов 20 века. Послевоенные годы – это расцвет Америки. Экономика растет как на дрожжах. Растут абсолютно все сектора, включая строительный. И речь идет здесь не только о строительстве больших городов, столиц, деловых центров, но также активно развивается и американский пригород, так называемый кондоминиум. Именно в этот период и зарождается образ так называемой американской мечты. Большой красивый дом с зеленым участком на входе, ухоженный задний двор с детскими качелями, зона барбекю, где можно проводить время с друзьями. В доме как минимум 3 детей, муж работает в успешной компании, жена домохозяйка, хранительница очага. На уикенд приезжают друзья и родственники. Дом наполняется весельем и смехом. Люди строят планы на будущее и наслаждаются спокойной и сытой жизнью. Так вот, спрос на строительство частных домов, как я сказал ранее, на пике, и застраиваются целые кварталы в пригороде, которые впоследствии получат название сабурбия. Основная технология малоэтажного строительства в Америке – это каркасная технология. Этому есть простые объяснения. Древесина – это сырье, которого в изобилии есть в Америке, особенно в северных штатах. Канада та же самая. То есть мы прекрасно понимаем, что леса там предостаточно. В отличие от камня, металла, бетона, лес – материал более простой, более дешевый и более доступный для именно частного строительства. Выбор каркасной технологии не случайен для Америки. Эта технология исторически прижилась в Соединенных Штатах и Северной Америке. Посмотрите вестерны 50-х, 60-х годов, да и современные. Обратите внимание на строения, на те же салуны, из чего они сделаны. То есть все это, в принципе, более простая, но такая же каркасная технология. Может быть более примитивная, но тем не менее. Еще один момент, почему была выбрана именно каркасная технология, и она активно развивалась, это скорость строительства. Люди хотят жить здесь и сейчас. Они не готовы тратить годы на возведение каменных крепостей. Поэтому каркасная технология дала старт развитию малоэтажного строительства в Соединенных Штатах. Так как технология позволяет делать дома с достаточно комфортным теплообменом, эти дома успешно строились не только на севере Америки, но также нашли свое применение и на юге, на западе и на востоке Соединенных Штатов. По мере развития каркасного домостроения стало понятно, что каркасные дома имеют определенные нюансы, скажем так, которые не давали возможность комфортно жить владельцам этих домов. А как вы понимаете, аппетит приходит во время еды, и дома у американцев, с учетом того, что экономика растет, все в порядке, они площади начали расти. Каркасная технология тех времен имела несколько существенных проблем. Это скрипы в полах, прогибы, сложность в возведении межэтажных перекрытий длиной более 4 метров. Дело в том, что доска, какая бы замечательная она ни была, она не позволяет дать жесткость конструкции, именно пролету, на длине более 4 метров. Все это привело к тому, что на помощь малоэтажному строительству пришли большие братья, люди из большой стройки. В процессе возведения небоскребов в качестве несущих конструкций уже использовались металлические двутавры. Они зарекомендовали себя как отличное решение в местах, где нужно было нести большие нагрузки, перекрывать большие, достаточно серьезные пролеты. И, собственно говоря, эта идея была взята за основу. Но ее надо было адаптировать к каркасному домостроению. Как вы понимаете, металл здесь неприменим из-за своей тяжести. Да и, в принципе, металл с деревом не очень дружит. И вот в один из прекрасных дней 1969 года
компания Trust Joist Corporation произвела и запатентовала свою первую деревянную двутавровую балку. Была она разработана и специально для частного домостроения, для решения тех, собственно говоря, проблем, о которых я говорил выше. Конечно же, все новое имеет высокую стоимость. Цены на балку были достаточно высокие. Но ее прочность и технические характеристики настолько понравились строителям и проектировщикам, что достаточно быстро деревянная балка обрела популярность. С ростом объема, естественно, сокращалась ее цена. До 1977 года балки изготавливались из фанеры в качестве стойки и прочих материалов, брусков в качестве полки. Затем компания Trust Joist Corporation изменила дизайн и стала использовать одно из своих изобретений – микролам. Первый ламинированный шпон ЛВЛ, известный нам уже по этому названию, который заменил стандартный брусок в качестве полки. Это позволило не только увеличить несущую способность балки, но и дало возможность производить ее в больших длинах, до 16 метров. Еще одним переломным моментом в технологии деревянного двутавра стал переход от фанеры к ориентировочно-стружечной плите, так называемой у нас ОСП. Это произошло уже в 90-х годах, и вот почему. ОСП как материал менее дорогой, более доступный, легкий и более прочный, чем фанера. Специфика склейки волокон, по сути сплетения между собой, дало дополнительную прочность ОСП. Сегодня практически каждый производитель использует только плиты ОСП в своих жилых и коммерческих продуктах. Еще одна компания, одна из родоначальников производства двутавров, была канадская компания Nascor Incorporated. Она не только усовершенствовала процесс производства балок, но и запатентовала технологию строительства домов с использованием двутавра. Именно на оборудовании Nascor мы производим свои деревянные двутавровые балки. Именно эта технология легла в основу создания проекта Joist House. Вот мы подошли к самому основному вопросу. В чем уникальное отличие технологии Joist House от стандартных привычных нам каркасных домов из хвойной древесины? Это силовой каркас из деревянного двутавра. Уникальность его в свойствах двутавра. Высокая прочность. Балки выдерживают нагрузку до 2,5 тонн на 1 квадратный метр. Согласитесь, мало какая технология дает такой результат. Легкость конструкций. Двутавровая балка в 4 раза легче доски аналогичного сечения и кратно легче клеенных конструкций с похожими несущими способностями, что позволяет проводить монтаж без использования спецтехники и подъемных механизмов. А это, как вы понимаете, существенно удешевляет строительство. Еще один плюс – это универсальность. Двутавр может служить как основанием для перекрытия, так и стропильной системой, так и стенами. Еще один плюс, который отметили для себя строители, это простота прокладки коммуникаций. Вы без проблем можете проложить вентканалы, кабель-каналы, любые инженерные трассы сквозь двутавр, просверлив в нем соответствующее отверстие нужного диаметра, при этом не переживая, что конструкция потеряет свои несущие способности. Это особенно удобно при прокладке систем воздухообмена в доме. Стабильность геометрии. Основным узким местом древесины является ее нестабильная геометрия. Набирая и отдавая влагу в процессе эксплуатации, доска может треснуть, искривиться, усохнуть или наоборот набухнуть. И со временем это может привести к потере ее эксплуатационных качеств. С двутавром такое невозможно. Сама конструкция использует материал, не позволяющий изменить геометрию. А использование заводской комплексной пропитки сводит такую вероятность к нулю. И самое главное, для человека, живущего в каркасном доме, вы забудете про скрипы полов, прогибы, так называемый эффект батута. Конструкция по своим свойствам напоминает монолит. И это не пустые слова. В одном из следующих роликов мы расскажем вам историю одного из построенного по технологии Joist House, достойно пережившего самые суровые испытания в крайне экстремальных условиях дома. А чтобы не быть голословным, запишем интервью с владелицей этого дома и приложим фото и видео доказательства того, о чем мы будем рассказывать. Так что подписывайтесь на канал, вас ждет здесь много интересного. Еще одним плюсом нашей технологии можно считать, что прочность наших конструкций подтверждена не только в России, но и на международном уровне. Мы единственные в России производители деревянного двутавра, кто получил европейский технический сертификат ЕТА, подтверждающий по результатам независимых испытаний прочностные характеристики и надежность нашей продукции. Еще один момент, который, безусловно, будет важен любому владельцу загородного дома, это его пожаробезопасность. Казалось бы, деревянные конструкции. О какой пожаробезопасности здесь можно говорить? Но не все так просто. Мы одни из немногих провели испытания наших конструкций на пожарную безопасность. Получили по результатам этих испытаний сертификат REI 60 или второй класс пожароопасности.
На этом мы не остановились и продолжаем совершенствовать наш продукт. Сейчас я вам перечислил ключевые плюсы деревянного двутавра, но это далеко не все, о чем можно говорить. В следующих роликах я расскажу вам об особенностях нашей технологии. Сравним ее с другими популярными технологиями малоэтажного строительства. Я постараюсь сделать это максимально объективно. А также в будущих роликах мы с вами обсудим и разберем вопросы и темы, которые беспокоят каждого потенциального владельца своего дома. Начнем с небанальных вопросов. Например, а зачем вам нужен свой дом? Готовы ли вы к нему? С чего начать строительство? Как правильно выбрать участок? Зачем нужен проект дома? И очень много других тем, которые точно будут вам интересны. Говорить мы будем об этом на простом, понятном языке, не уходя в технические подробности, не зарываясь в формулы и графики. У меня нет задачи сделать из вас строителей. Здесь мы много будем говорить на простом, понятном человеческом языке. Разберем вопросы, связанные не только с домом как таковым, но и с загородной жизнью в целом. Я поделюсь с вами секретами и скрытыми аспектами строительной отрасли, которую я знал более чем за 20-летнюю историю своей работы. Расскажу вам, как не попасть в ловушку мошенников, как отличить надежную компанию от однодневки и многих таких вещей, о которых большинство строительных компаний предпочитают молчать. То, что вы увидите и узнаете на этом канале, поможет вам в практической плоскости сделать правильный выбор в перспективе и даст понимание, как выглядит не только процесс создания загородного дома, но и последующей его эксплуатации. Опять-таки, если вам хочется больше полезной информации, вы глубоко интересуетесь техническими вопросами, подписывайтесь на наш телеграм-канал Дзен, ссылки будут в описании. Там в удобном читаемом формате вы сможете ознакомиться с более детальным описанием, в том числе и нашей технологии, и тех вопросов и аспектов, которые мы будем затрагивать здесь, в наших видео. Поэтому не ленитесь, подписывайтесь, оставайтесь с нами, будет интересно. Я обещаю. До новых встреч!